Капает. Откуда капает? Вроде бы небо чистое. Откуда эта деликатная проблема и почему упражнения Кегеля не помогают? И все равно либо чихнешь, либо подпрыгиваешь, идет капание. Обратите внимание, и зачем прокачивать мышцы влагалища, когда вы при легком расслаблении, чтобы сделать мочеиспускание, вы расслабляете переднюю брюшную стенку. Не замечали? А чтобы завершить цикл, вы тихонько вот так напрягаете переднюю брюшную стенку, и сфинктера все закрываются. То есть работа правильная сфинктеров, расслабление и сжатие регулируют ваше мочеиспускание. Зачем их прокачивать? Зачем делать их спазмирование? Как подробнее весь этот процесс происходит? Почему у вас подтекание? Почему нет постоянно солнечного и чистого неба? Просто читайте описание, вы все поймете, как устроен ваш механизм, и перестаньте заниматься вот этими непонятными упражнениями для прокачки мышц тазового дна и мышц влагалища. Читайте описание.